В общем, ребят, ремонтируем Audi. Стук с правой стороны. Делали все. Снимали стабилизатор, смотрели стоечки. Все ништяк. Поменяли, как говорится, под амортизаторы, опорники. Думали, что вот это стучит чашка под отбойник, но она на больших стекольчиках тоже стучала. Но причина оказалась в подушке вот в этой. Так что смотрите внимательно.